И всем привет, друзья! Я знаю, что давно не выходили видосы и прошу за это прощения. И сегодня я решил снять новое видео, которое называется «Стук в окно». На моем канале 31 подписчик. 31 для меня это большая радость. Смотрим. Что это было? Вроде нет никого. Что? Что это такое? Показалось, наверное. Что? Ну что это такое? Никого тут нету. Ну, значит, дети в окно кидают. Да кто там стучит уже? Это стук из зеркала. Блин, что такое? Опять вот этот стук. На меня кто-то водой попырскал. Ребята, что это может быть? Мне это пугает. Это какая-то мистика. Что это такое? Ты кто такой? Девчонка или мальчишка, мне все равно, ты меня не помнишь, наверное. Я Баку. Баку, что тебе нужно? Мне нужна книга, Какая тебе книга еще тут нужна? которая тебе в руки попала. Что? И что такое за обруч? Может, если... Нет, не открывай его. Ой, Все, теперь ты исчез. И надеюсь, на мне этого обруча больше нет. Фух. Все, теперь ты исчез. И надеюсь, на мне этого обруча больше нет. Фух. Что сегодня было очень жестко. Если вы ждете продолжения, не советую вам подписаться на канал и поставить лайк. А на этом все.